Горизонт планирования крайне мал. Сегодня грандиозные планы, завтра уже ты пропал. То ли по рукам кто-то дал, то ли куда серьезнее удар. На судне судьбы тотальный аврал. Весь личный состав куда-то канул. Все, только сам. Обрастай опытом, учись галопом, не говори шепотом. Гнев провожай хохотом. Не жди робко в стороне финал. Заполняй сначала судовой журнал. Слушай сознание и не верь тем, кто врал. Делай лишь то, что себе обещал. Уверенность завтра в пустом горизонте. Меняй на уверенность собственной силы. Все лишь по совести, не жди справедливости. Все лишь в гармонии, не ищи почести. В эпоху корысти, в эпоху лживости. Во все времена власти умели интриги плести. Таков порядок вещей, полной гнусности, отвратной сущности. Берем пример и фильтруем. Как удобнее, как приятнее. Думаю в первую очередь о себе. Счастлив ты, счастливы все вокруг. В народе найдутся, кто скажет, эгоизм и цинизм, завистливых ртов атеизм, пока им поют про всякий там изм, канувший с позором в прошлых веках, ужасными муками в седовласых глазах. От грусти лишь крах, от страданий чернее прах, от слез в глазах не разглядеть успех. Не бойся расти, береги семейные ценности, важнее всего окружение, важнее всего воспитать поколение. Научить чести, научить честности, научить действовать. А главное, научить подстраиваться, зря не сокрушаться и на чушь не распыляться. Неспокойному миру добрячую фигу, береги ауру. В уме держу, я все смогу.